Как подобрать сочетание цветов или палитру максимально простым и быстрым способом для любой задачи, для любого проекта, для элемента интерьера или интерьера. Таким образом, чтобы он не надоел через 5 лет, потому что цвета, как будто не было такого, что ой, это настроение такое было, а сейчас уже такого настроения нету. Не разбираясь ни в гармонии цвета, ни в чем. Надо всего лишь пойти в интернет и посмотреть уже сайты, такие как Color Palettes, Color Lovers, где выложены популярные палитры за месяц, за год, за разные периоды, те, которые уже показали себя. То есть какой зеленый сочетается с каким фиолетовым, выбрать среди них, и можно также легко потвикать их в свою сторону. То есть если я хочу там что-то изменить в этой палитре, я просто меняю. Но суть в том, что я уже выбираю из готовых классных вариантов. Все, пользуйтесь, спасибо.